До віншаванняў со святом Дня Незалежности сегодня долучился знакомитый эстрадный спевак, композитор и поэт, народный артист Российской Федерации Олег Газманов. Он подарил шмат приемных эмоций всем, кто пришел на его концерт у Гомеле. Олег Газманов – спевак со широй душой, харизматичный и энергичный. Его веселые и мелагучные песни объединяют представников разных поколений. Газманова любят жыхары многих краин, бо он завсёды широй и открытый со своим слухачом. При этом с Беларусью спевака связывают по-особливому теплые отношения. Сегодня для меня большое счастье и удовольствие поздравить вас с самым главным праздником. Тем более приятно, что все мои предки родились в Беларуси. И я очень люблю приезжать сюда, люблю эту страну. А с Гомелем меня теперь еще роднит то, что 9 мая здесь посадил свое дерево победы, так что частичка моей души здесь. Поэтому счастьем, удачи, с праздником, хорошего настроения! У репертуара Олега Газманова шмат популярных композиций. Усе их он выконывал уживую и заражал слухачов своей энергией. Весь стадион у один и порыве бадёра подпевая. Одну из песен народный артист Российской Федерации просвятил своему старейшему сыну Родиону, який народился менавіта 3 липеня. Танцуй, пока молодой, мальчик, танцуй, пока молодой.